Так, вот после ремонта зажег камин. Единственное, что стекло не помыл. Ну, посмотрим. После тестов. Тяга зверь. Тоже решеточки поставлены. Все картины, все, как говорится. Балочка такая. Ну, уже тепло пошло. Быстро очень вспыхнул, как порох. О. Даже, в принципе, можно не закрывать стекло. Но мы закроем. Посмотрим, что будет. Вот. Через стекло. Не помню, влево, по-моему, открыто или вправо. Поставлю посередине. Чтоб не прогадать. О, пошло. А то я, видать, притушил. Значит, надо, по идее, влево. Влево это значит открыть. О, видите, видно, как оттаивает. А вправо притушить. Все, бомба-ракета. Подкинул дров еще. Звер. Ну вот он уже набрал свою крейсерскую скорость. Как будто бы газ прямо горит там. Такой синий. Прикольно. Очень тепло.